Друзья, всем привет! Делаем себе чай с черной смородиной с вареньем. Вот такая прелесть. Получается очень вкусный чай. Ляп. Ну, на такую чашку, это большая очень чашка. Так, ложу 2 полные чайные ложечки. Очень вкусный. Заливаю горячей водой кипятком. Сначала чуть-чуть, чтобы все это растворить. И очень вкусный чай. Новинка. И еще очень вкусно с малиновым вареньем. Очень вкусно. Обалденный получается чай. Горяченький. Приятного всем чаепития. Смакота. Очень вкусненько. Желаю вам приятного чаепития. Кофепития. Всем приветик. Смотрите. В общем, ночью это звезда кардибалета. А утром, днем, смотрите. Вот так. А ночью кошмар. Цветочки шкубает. Делает тут порядки, наводит. По всей квартире. С ногами своими играет. А вот вам. А утром у него сонный час, пожалуйста. Ну и днем, конечно. Ну ладно, не буду ему мешать уже. Чё? Да? Ты звезда. Кузенька. Говорю ему Кузя. Буду говорить. Это кошмар какой-то. Вообще-то его Диего зовут, но я ему говорю: Кузя, ты мой. Ладно. Спи. Чудо. Убрала только что эту лежаночку оттуда сверху. Вот, он спал там внизу на той. И пошел. Я вот заметила, что ему лучше, он любит больше как бы на твердом спать. Да? Вот, убрала я эту лежанку, потому что он туда вот из-за нее просто не хотел почему-то. Вот, поэтому так, ну давай посмотри. Ты ж уже ее изучал. Там изучал. Теперь здесь изучаешь, да? Уважаемые зрители, не забудьте сразу подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы быть всегда в курсе всех новых видео. Благодарю!
Скажи, что ты мне вот это... Да? Скажи, что ты на меня говоришь, наговариваешь? Я не наговариваю, маленький. Кушай, кушай, вот так, хорошо. Сухой я тебе пока не буду давать, чтобы ты там тот скушал. Угу. А то хитропопый мы, да. Ой, ням-ням-нямочка. Ой, ням-ням-ням-нямочка, да? Ой, ням-ням-нямочка. Ой, какая вкусняшечка. Молодец. Ну ладно, кушай, я тебе не буду мешать. Он когда хочет кушать, ему никто не мешает. Можете через него прыгать, скакать, ему по барабану. Все. Кушает и все. Да? Да, козленочек. Все? Вот так. Да, да, потянулся, потягусенький, да, гости, боже мой. Да. Что там? Что там? Ой, скажи, бессовестно, ты меня снимаешь? Здесь освещения-то нету, темно. И такой кадр получится фуй-фуй-фуй. Ладно, не будем ему мешать, пошел в туалетик. Пошел он в туалетик. В туалетик. Нет, в туалетик он не пошел. Фуй, фуй. Фуй, Викусь, Диего. Нельзя, фуй. Нельзя, зачем ты туда лезешь? Да, да, делает как будто типа, я тут ни при чем. Я ничего не делаю, иди отсюда, да? Скажи, иди отсюда. Я, видишь, какой я хороший. Да, я красавчик просто. Я красавчик хороший. Да, ничего я не делаю. Угу. Сейчас я немножко здесь пограбаю, немножко покопаю здесь. Порядок сделаю на виду. Вот так вот сейчас я. Вот все-таки я говорю, для таких котов это, ну, маленькая это туалетик. Им нужно большую эту. Лучше, когда большую. Викине, Викусеньке, ей хватало этой. Вполне отлично ей было.
А вот был меньше сразу, и тоже ей было как бы маленький. Вот, поэтому я купила вот такой ящик, такой, с высокими бортами, чтобы был. Все и классно, и просто прелесть. Вот. А ему вот уже этот ящик, ему этот маленький. Лучше, конечно, что-то побольше, большое. Вот хотя бы если бы было вот полностью такой с этим вот сюда, чтобы, да? Ой, нагреб, надо убрать. Вот сюда вот, до сюда, да, вот такой шире, чтобы было пошире. То было бы классно. Да, полностью. Хотя бы, говорю. И то это мало. Это маленький был бы. Это был бы маленький. Все-таки хочется побольше. Ну ничего. Так сюда-то. Ну, просто размеров таких нету. Ладно. Так, что-то уже такое. Называется «Бей по солу, я плачу». А оно тебе надо? Ой, бессовестный. Вот. Вообще. Чудо. Просто чудо. Так, все уже, да? Так, покушал, в туалетик сходил. Теперь можем поиграть, да? Будем играть? Нет, сейчас умывание будет. Ну ладно, сейчас полчаса умывания будет. Ладно, друзья. Включимся потом. Оставайтесь с нами. Да. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, пишите комментарии. Это все помогает нам. Это нас мотивирует. Ага. Нет, все-таки еще что-то. Что-то он еще хочет. Так, что-то я еще хочу такое. Что я еще хочу? Что ты хочешь еще? Еще что-то надо? Что тебе еще надо? Что ты хочешь еще? Ой, на 100. Так, ну это он уже хочет идти посмотреть. В окошечко посидеть. Да? Ну, я же говорю. Я уже его немножко знаю, его эти все. Понимаете? В общем, короче, получается так. Не они к нам привыкают, да? А мы к ним должны. Они им по фонарю как-то, знаете. А вот мы подстроиться под них должны. Вот так вот. Да, не привыкать, а подстраиваться. Им нечего к нам подстраиваться. А вот мы, да, мы должны под них подстраиваться. Ну и это, конечно, я согласна. Я согласна. Я уже знаю все его эти разные привычечки, да? Все там птички, голуби. Дразнят, да, бессовестные скажи, вот. Дразнят, скажи, да. Летают там. Ладно, друзья. Не буду ему мешать. Пусть смотрит он. Себе так спокойненько сидит, а я сделала себе кофеечек. И пойду попью кофеечек, хорошо? Благодарю всех.
еще раз за подписки, лайки, комментарии. И за то, что мы вам нравимся. Пока-пока.